Приветствую, с вами Наталья, агентство Южный квартал. Сегодня посмотрим готовый к проживанию уютный дом. Здесь есть практически все, о чем вы мечтали в собственном доме, и все сделано на высшем уровне. Сауна, бассейн, камин, зона барбекю, ухоженная территория, собственный сад. Дом расположен в ближайшем пригороде Анапы Субсехи. Имеются удобные выезды на улицу Ленина и Субсехское шоссе. Буквально 5 минут до новой современной школы. Участок 3,5 сотки, ровный, не подтапливается. Участок полностью огорожен забором из евроштакетника, придомовая территория выложена брусчаткой. На участке оборудован стационарный железобетонный бассейн диаметром 4 метра, глубиной 1,6 метров. По периметру дома установлено видеонаблюдение, охранная сигнализация, домофон. Оборудована система уличной подсветки. На территории имеются плодоносящие деревья, высажен виноград, декоративные растения и цветы. Дом построен из керамического блока Парамакс, имеющего высокую прочность и обеспечивающий отличную шумоизоляцию и теплосбережение. Дом облицован керамическим кирпичом. Фундамент комбинированный, сваи плюс монолитный железобетон. За домом оборудована зона барбекю и хозблок. Также здесь имеется зона отдыха под навесом с выходом на нее из дома. Также за домом расположено парковочное место для автомобиля, въезд через автоматические откатные ворота. Все сделано очень добротно и качественно, с максимальным комфортом для жизни и отдыха. В доме установлены качественные стеклопакеты с увеличенной толщиной стекла, обеспечивающие хорошую шумо- и теплоизоляцию. Крыльцо дома отделано керамогранитом и коваными перилами. Давайте знакомиться с домом. В прихожей 4 квадратных метра, есть место для вместительного шкафа. Далее направо расположена гостиная 10 квадратных метров с дровяным камином. На стенах качественные обои, на полу ламинат. В доме оборудована энергосберегающая система теплого пола и конвекторные радиаторы с терморегуляторами. Низкие коммунальные платежи за счет грамотного устройства и сельского тарифа. В каждом помещении есть система управления отоплением. Кухня площадью 13 квадратных метров. На полу керамогранит под мрамор. Высота потолков в доме 3 метра. Помещения светлые и просторные. Потолки натяжные, оборудованы скрытые гардины для штор. Вид из окна будет особенно красив весной, в период цветения растущей под окном черешни.
В доме подключено электричество 3 фазы, мощность 15 киловатт, водоснабжение скважина более 70 метров с системой очистки воды, канализация, переливной септик и 2 дренажных колодца. Санузел 9 квадратных метров, облицован эксклюзивной керамической плиткой. В санузле оборудована финская сауна, оформленная натуральным деревом. Все материалы отделки и сантехника премиального сегмента. Напротив санузла расположена мастер-спальня с выделенной зоной гардеробной и кабинетом. Кабинет 5,5 квадратных метров. Здесь находится монитор системы видеонаблюдения за домом. Гардеробная 3,5 квадратных метра. Размер спальной зоны 13 квадратных метров. Здесь установлена сплит-система. Под окном также растут плодовые деревья. Вторая спальня площадью 15 квадратных метров. В каждой комнате установлены бесшумные сплит-системы инверторного типа. В помещении хозблока установлена система фильтрации воды, большой бойлер, фильтр для бассейна. Отсюда имеется выход на зону отдыха за домом. Дом расположен всего в 1 километре от берега моря. Документы готовы к сделке, возможна ипотека. Купите себе дом, в котором вам будет уютно и спокойно. Скорее звоните, ждем вас в Анапе.